Сегодня настолько лес около реки Лелупы затопило водой от растаявшего снега, от обилия, что мы даже не смогли пройти по этой реке и показать пляж. Может быть, как-то проберемся еще. Там все полностью в канавах огромных скопилась вода от снега. А мы должны были, конечно, показать пляж. Вот сейчас мы вышли на пляж. Лудманы – это пляж пригорода города Риги. Считается, что это даже черта, ну как бы за город рижский. Это считается рижским пляжем. Он очень красивый по-настоящему. Огромная такая полоса пляжная кварцевого песка великолепнейшего. О, какая красота! Чем это хуже всяких океанических роскошных пляжей? Да нет, конечно. Чудо как хорошо. И вот идем этот крохот. Идем теперь. И хотим показать вот сегодня пляж. Этот декабрьский. Так, никакого ветра там за этими дюнами нет. А здесь такой ветер. Ну, не такой свирепый, но хорошо бурлит море. А самое главное, небо. Небо очень оригинальное. Как тоже кисти средневековых художников. Даже чем-то напоминает небо Констебля, художника английского, великолепнейшего прошлого. Вот сейчас идем к этому прямо бушующему волна. Как же не посмотреть сегодня отлично у нас морскую эту полосу. Как она бушует, небо все так еще дальше, как концентрирует свет. У нас крылышки сегодня волны. Да, вот они такой рыжие, такие рыжие. Почему-то рыжие, наверное, от песка. Ох, какая красота. Вот, пожалуйста. Вот она. Наш пляж. Дальше дюны. Лесная полоса. И вот они бегут. Надо бежать назад. Так. Прелесть, конечно. Чудное море. Королева. Какая красота. Лето ждем, но при этом все-таки таких экзотиков, которые проникают далеко в нашу душу. Сочетание оригинальное. Как это художник со старых времен, веков, пару назад. Рига, столица Латвии. Пляж загородной черты Риги, но считается рижский. Конец декабря. Кстати, сегодня самый тоже короткий день, самое